А, блин, хрустит. Знаете, когда вот коллаген не пьешь в бальзаковском возрасте, может что-нибудь подхрустывать. Вот примерно та же история про Dodge Ram 2012 года, у которого слышен скрип при повороте руля, даже когда машина стоит на месте. Так вот, данный автомобиль был в стороннем сервисе, где ему диагностировали, приказали и поменяли передний и верхний рычаг с правой стороны, потому что скрип непосредственно именно с этой стороны. Но поменяли, а скрип остался. После этого инцидента данный автомобиль приехал уже в сервис к нам. Мы тоже проводили свою диагностику, диагностировали, потому что скрип локализовался по всему кулаку, от нижней до верхней шаровой. Надо было понять, что именно. И диагноз все-таки был поставлен окончательный. Это нижняя шаровая опора, которую и заменили. И что случилось? Правильно, скрип ушел. В общем, от 1 сентября новый закон вышел, что ссылочку на хороший коллаген дать не можем. А вот помочь с машиной – это всегда за.